В 1923 году у меня день рождения записан в паспорте 18 августа. В Заинске, я коренной заинский житель. У меня, естественно, в Заинском районе и еще до революции жило не одно поколение, три или четыре поколения Мочтаковых. И сейчас в Заинске проживают Мочтаковых до десятка, полтора-два. Наверное, Леонид Яковлевич Мочтаков, энергетик-первопроходец, и сам подключен к особому генератору жизненного электричества. И вся мощь Заинской ГРЭС, которую он строил и где работал почти 4 десятка лет, дает Мочтакову силы на 100 лет бесперебойной работы сердца. Фронтовик, ветеран отрасли, основатель династии, а еще свидетель эпохи и непосредственный участник великих событий, которые поменяли судьбы миллионов людей. Начало 50-х годов прошлого века. СССР поднимался из послевоенных руин. В Татарии после открытия крупнейшего ромашкинского месторождения начался нефтяной бум, и добыча черного золота требовала все новых и новых энергетических мощностей. Распоряжением Совета министров от 17 мая 1955 года был дан старт строительству Заинской ГРЭС на юго-востоке Татарстана для электроснабжения, для обеспечения электроснабжения зарождающейся татарской нефти. Проектом было предусмотрено строительство 6 блоков мощностью 200 мегаватт каждый. В последующем уже в 1966 году было принято решение о расширении станции до мощности 12 энергоблоков с общей мощностью суммарной 2400 мегаватт. С разных концов страны на Заинскую ГРЭС собирали специалистов. Волей счастливого случая в родные края вернулся и военный строитель Леонид Мочтаков. Он с энтузиазмом включился в работу, тем более что проект электростанции был полон новых и смелых технических решений. 1956 год. Начало строительства ГРЭС проходило в тяжелых условиях. Холодная зима, весна с распутьем. Нет дорог, оборудования, жилья, но есть огромный энтузиазм и стойкость первопроходцев. На строительстве всего 20 единиц автотехники. Из них 4 автобуса, 1 водовозка. Воду возили для технических и питьевых нужд из реки Зай. Спецтехника – это 2 бульдозера, 1 грейдер, подъемные механизмы отсутствуют полностью. Представьте себе, как строить без кранов. И, наверное, самая, может быть, важная причина называлась им – это отсутствие квалифицированных инженерно-технических работников. Ее возводили тысячи рук, сотни умов и сотни талантов. Им памятны были тысячи мук, и труд их равен труду атлантов. Это строки из стихотворения «Миллиарды огней», которое написал Леонид Мочтаков о строительстве Заинской ГРЭС. Сложности финансирования и снабжения, комплектация оборудования, контроль за качеством строительства – эти и множество других задач и проблем решали в отделе капитального строительства Леонид Яковлевич и его подчиненные. Я разработал чертежи на сваях построить мост через подводящий канал номер 3. Это бы, по крайней мере, не дало возможность последние 4 блока через год только могли пустить. А я на свайных конструкциях этот мост сделал, и мы его смонтировали примерно за 2 месяца. И 4 эти блока были пущены вовремя. Скорость и качество – вот был главный девиз строителя Леонида Яковлевича. Существенную экономию времени и средств дала придуманная им конструкция для укрепления берега и перекрытия реки Зай. Новые способы остекления и покраски цехов, скоростные методы строительства, передовые методы сварки и многое другое. Инженерный талант и десятки рационализаторских предложений Леонида Мочтакова
приближали заветный день пуска Заинской ГРЭС. В 1963 году, 23 февраля, в праздник, первый энергоблок был включен в сеть и, отработав опытную эксплуатацию 72 часа, 26 февраля 1963 года был принят в эксплуатацию комиссией. В Татарской автономной республике завершено строительство первой очереди Заинской электростанции. В эти минуты принимает нагрузку шестой по счету энергоблок. Турбина работает нормально. Мощность энергетического гиганта Татарии достигла 1 200 000 киловатт. Заинская ГРЭС – это не только электроэнергия. В первую очередь это люди. Леонид Мачтаков очень хотел сделать жизнь земляков лучше. Он прекрасно знал, в каких условиях живут энергетики. Без газа, отопления, горячей воды, да и без самого жилья. В каких-то бараках. Я стал думать, елки-палки, как устроить быстрое возведение жилых домов? Вот вопрос. А людей не хватало на промышленных, на строительство промышленных объектов. Опять господин счастливый случай. У нас вечерняя оперативка была в 7 часов. Я прихожу, у меня в отделе сидят за столом и читают газету. «Известия» газета была. Вот. И в «Известии» там где-то на последней или предпоследней странице там написано: Горьковский автозавод начал строительство жилых домов методом «сам строй». И Мачтаков пробил эту идею. Руководство станции разрешило сотрудникам трудиться еще по 4 часа на строительстве домов после рабочего дня. Леонид Яковлевич сам учил энергетиков класть кирпич. Первый дом мы сдали за год. Все, сразу же в наш профком пошли желание записаться на самстрой. Вот так. И так мы за 8 лет мы 10 домов построили, 2 общежития и детский сад «Колокольчик» методом самстрой. И по сей день ученики и последователи Леонида Яковлевича одной из главных задач считают заботу о сотрудниках ГРЭС и жителях родного города. Вот он дал пример, что можно целый век прожить, да, как говорится, и быть полезным для людей. Вел будущее у нас в отделе, ему тогда за 65 лет было, он вел до 75 лет активную работу с ветеранами и нам помогал, в том числе капстрою, своим опытом. А еще Леонид Яковлевич очень любит природу, ведь сам вырос в деревне на окраине леса. Он мечтал, чтобы рядом с домами были парки и скверы, и поэтому много сил и времени посвятил благоустройству и озеленению Заинска. Липы и березы, посаженные по его инициативе, радуют горожан и сегодня. Я пришел к одному лесничему, вот ему говорю: слушай, вот такое дело. Говорю, мы будем у тебя на опушках, я пригоню экскаватор, и будем экскаватором выкапывать молодые деревья, и я за это тебе буду платить деньги. И с этого началось. Улица еще только фундаменты. И мы сразу вдоль их прокладываем водопровод, прокладываем канализацию сначала, и сразу же здесь копаем ямки, через 6 метров копаем ямки под озеленение. И сразу же привозим эти деревья, и сажаем, и машина идет поливочной, и поливаем. Все, вопрос исчерпан. В основном сажали только липы. 1500 лип высадили, ну и березок еще, может быть, там 100-2. Вот. И сразу дома первые сдают, и сразу же высотой, мы брали деревья высотой 2 метра, и ствол 10 сантиметров. Вот. Это уже было полностью с кроной дерева. Это впечатляет. Создавать и строить, наверное, это у Мачтакова от предков. То, что мы знаем из учебников по истории России, для Леонида Яковлевича параграфы его родословной. Мачтаковы переехали где-то во времена в конце царствования Екатерины II.
из Воронежской губернии. Их предки – это бывшие строители петровских кораблей в Воронежской губернии. Они сначала в Камские поляны приехали, и приехали в Вятские поляны, в две, и назвали Камские поляны и Вятские поляны. А Заинский уезд, этот самый, он весь под лесом был, тут сплошные леса были. Вот они рассмотрели, и первые они выжигали лес здесь. И выжгли, им больно нравились поля, потому что здесь очень черноземные почвы хорошие. Крестьян Мочтаковых не миновали голод 20-х годов прошлого века и жесткие методы сплошной коллективизации 30-х. Леонида Яковлевича те горькие воспоминания детства почти вековой давности тревожат до сих пор. 23-й год – это почти голодный год. Они перед этим в голодный год ездили на Украину спасаться от голода. Жили там год, молотили рожь крестьянам тоже. У них урожай очень большой был до этого. Вот. И увезли туда свои самотканные изделия для того, чтобы там обменять на рожь. Это, как сейчас название, бартер. И выслать сюда, в Заинск, поскольку тут весной следующего года сеять нечего было, ни у кого зерна не было. 10 лет мы в раскулаченном виде были, из дома в дом переезжали. Картошку вот мы пополам с мукой, половина муки, а половина тертой на терке картошки. Вот из этого моя мать пекла хлеб. Если прочертить на карте линию 100 лет жизни Леонида Мочтакова, путь будет длинный и извилистый. Это тысячи километров затерянных деревенских просек, тайных лесных дорожек, извилистых лыжных троп, разбитых военных дорог, бездорожья послевоенных строек и гладкого асфальта современного Заинска. 8 лет пошел в школу. Я кончил Заинскую среднюю школу. В школу ходил 4 года, 4 класса. Ходил за 3 километра, утром в школу, вечером со школы. Ну, ходил там в середине моего пути лес небольшой был, полкилометра шириной. Вот. Я побаивался все-таки, ну, в то время волков, много о волках, много разговоров было. Так что я старался ночью не ходить, а только днем ходить. Ну, а дальше с 5 класса я из Перцовки, тут Перцовка село, оно 7 километров от Старого Заинска. Вот я туда пешком и обратно пешком. Ну и кончил в 41 году, я кончил 10 класс, и нам бумажки, документы дали накануне 21 июня, а 22 началась война. В многодетной семье Мочтаковых к труду приучали с ранних лет. И эта потребность всегда работать и сегодня одна из главных черт характера Леонида Яковлевича. С 7 класса я все время работал в колхозе, все лето, каждое лето. С конями, там, навоз возить там, и так далее, там, снопы возить, сено возить и так далее, и так далее. Ну, это обыкновенная деревенская работа. Вот. Вот. И я во время молотилки, я всегда задавал снопы в молотилку, конная молотилка называлась. А потом нам дали тракторную молотилку. И вот на тракторной молотилке шкив слетел с барабана, и мне по ноге ударил, и мне повредил ногу. Ну и меня в больницу и загипсовали. Вот я из-за этого гипса, меня дальше уже в авиацию не взяли в пехоту позднее, и я в начале 42 года, я уже выздоровел и потопал на фронт. После курса молодого бойца в пехотном училище Леонид Яковлевич участвовал в ключевых военных операциях Великой Отечественной. Битва под Москвой, Курская дуга, освобождение городов Украины, Молдавии, Румынии. Сегодня об этих боях напоминают орден Отечественной войны второй степени, медали за отвагу и множество других наград. Меня сразу направили в пехотное училище. Виленское пехотное училище, оно располагалось в городе, в то время Сталинск назывался.
Ну вот там я прошел 5-месячную программу пехотного офицера, и нас направили под Москву. Есть такой под Москвой город Ржев. Я там был почти 6 месяцев. Вот. Ну, вначале мы в обороне стояли, а потом наступление было. Вот во время наступления я получил ранение первое в плечо и в спину. За годы войны Леонид Мочтаков был дважды ранен и дважды контужен. Но чуть окрепнув, снова рвался на передовую, чтобы гнать врага за себя и за своего отца. У меня папа погиб, он на трех войнах участвовал, и его привезли 2 солдата в 44 году, а в 45 году он умер. Я молодой был, у меня все-таки закалка, наверное, хорошая была. Вот это в первую очередь, потому что у кого закалка слабоватая все-таки, ведь, сами понимаете, здоровье, Бог дает здоровье, я считаю. Вот. Так что, но в госпиталях лечение было, ну, сказать, чтобы оно своевременным было, и сказать, чтобы оно было полностью обеспечено лекарствами, потому что настолько трудные условия проживала в это время страна, что она не могла себе этого разрешить. Питание, конечно, очень недостаточное было, потому что не хватало в стране продуктов. Вот. Питание – это картошка сушеная, вот такие вот с мизинчик длиной, и это самое, ложка жиров, ложка хлопкового масла на порцию супа. Вот. Да, и лук сушеный, немножко лучок. Вот, собственно говоря, и суп. Снятся мне все те же эшелоны, стриженных мальчишек жаркий разговор, а потом в атаке страшные их стоны. Господи, какой достался им суровый приговор. Это строки из стихов Леонида Яковлевича. Он в мельчайших подробностях хранит в памяти тяжелые военные годы и перечитывает мемуары наших полководцев. А на полях книг множество личных пометок ветерана. На фронте легких боев никогда не бывает. Это начиная от Ленинградской области и до Черного моря, везде шли жестокие бои. И думали, как сегодня прожить, и все. Мы не знали ни календаря, не знали, какой сегодня день, не знали, какая сегодня неделя, не знали даже свои день рождения. Я никогда там и не вспомнил. Когда мне объявили хочешь ли ты учиться ехать с фронта? Мне подарили жизнь. Я пропал бы обязательно, потому что еще 5 месяцев я же не довоевал. Меня откомандировали с фронта. Вот это мне сам Господь Бог у меня за спиной был. Меня с фронта уже, мы дошли вот от Кишинева, мы уже дотопали уже до конца Румынии, до венгерской границы. Вот. Сталин издал директиву, я по этой директиве, я получил жизнь. Так. Он приказал из действующих частей, пригодных для службы в танковых войсках, отобрать с образованием не меньше 7 классов, чтобы был человек, и с опытом военным, чтобы не меньше года, для обучения на танковых офицеров. Это подготовка для борьбы с Японией. И меня откомандировали в Соликамское танковое училище, и я там хорошую подготовку, и я очень хорошо стал разбираться в чертежах, вот, строительных и машиностроительных. Я там прошел подготовку и стал военным строителем. В послевоенные годы в СССР развернулось мощное строительство. Страна старалась как можно быстрее залечить раны разрухи. В этот бурный водоворот нового времени и знаменитых имен попал и скромный паренек из Татарии. Я с училища был откомандирован за военное секретное строительство. Почтовый ящик 200, город Свердловск 44. Это был первый атомный завод номер 1 в СССР. И первую атомную бомбу там собирали. И Курчатова я видел тоже, там не один, не два, раз 5 видел Берия, ну, в таком вот расстоянии, метров 5-7. Так.
А Курчатов с Курчатовым разговаривал. Один раз даже спорил с ним. Он запретил, я в ночную смену работал, и как раз у меня бригады только-только начали бетон укладывать, и там все очень строго, графики очень строгие были. Вот. А он приехал в 11 часов, вы представляете, 11 часов ночи, люди спят. Так, а он приехал на стройку, 19 километров от поселка. Вот, да. И дошел, и видите, укладывает. И он посмотрел, запоздали высылку из Ленинграда чертежей измененных. Мы укладываем по старым чертежам, а он уже требует по новым. Он сказал, кончайте бетонировать, все. Ну, безусловно, я в должности прораба в это время был. Я не имею права отменить. Я сразу начал докладывать своему начальству. Там, так сказать, тут же они соединились. В Свердловске 44 Леонид пригласил на танец скромную красавицу Тамару. Выпускница финансового техникума, младший лейтенант медицинской службы, тоже работала на спецзаводе. В городе был построен, Берия приказал построить 2 самых лучших в России кинотеатра. В вестибюле был выполнен паркетный пол, всегда паркетный пол натертый, так, и обязательно играл духовой оркестр музыку. Ну, а я когда в Камышине учился в училище, в Камышине был музыкально-драматический театр. Я ходил в этот театр и записался в кружок, в танцевальный кружок по изучению и тренировке бальными танцами. И вот я однажды пришел в кино и, так сказать, пригласил, стояла девушка уже, оркестр играл, танцевальные пары, вальс-бастон очень редко танцует, зал почти пустой, там 2 пары только танцевала. А я к этой девушке подошел и спросил, почему она не танцует вальс-бастон. Она ответила, что нет партнера. Я предложил свои услуги. И так мы стали танцевать. Вот, так мы и познакомились. С той первой встречи Леонид и Тамара уже не расставались. Поженились в том же закрытом городе Свердловск-44, известном как почтовый ящик 200. Вырастили 3 сыновей – Виктора, Якова и Константина. Сыновья до сих пор боятся. Если с рыбалки или с охоты приезжает что-то, там немножко кто-то где-то чего-то, отец идет все по стойке смирно, хотя им уже по 70 лет. То есть вот он так, с правильным этим воспитанием, он не строг, но у него строгий взгляд. Как на жизнь, так и на сыновей. Вальс стал главным танцем Мачтаковых на всю жизнь. А любимая супруга, которой, к сожалению, уже давно нет рядом, все так же молода на портрете кисти Леонида Яковлевича. Его жена, моя свекровь Тамара Константиновна, которая всегда была с 3 его ребятами, сыновьями, и ждала его всегда на обед, на ужин, очень ответственная. Прям про нее хочется сказать ей, как мне, наверное, женщине, огромное спасибо, сколько она всего делала для того, чтобы Леонид Яковлевич с удовольствием шел на работу, а с работы домой. Леонид Мачтаков и сегодня бывает на родной ГРЭС. Здесь многое меняется, ведь прогресс не стоит на месте. Но фундамент, заложенный первопроходцами, все так же надежен и крепок. Как и династии энергетиков Мачтаковых, сегодня на Заинской ГРЭС снова трудятся Мачтаковы. Внук и тезка Леонид и жена внука Екатерина. Еще когда я был ребенком, я постоянно все детство выходные проводил у дедушки с бабушкой. У Леонида Мачтакова Яковлевича и Тамары Константиновны Мачтакова. Он постоянно мне рассказывал очень много интересных историй, как захватывающих, так и трагичных, про войну, про захватывающую стройку Заинской ГРЭС. Я целенаправленно поступил в энергетический институт, отучился там 10 лет и вернулся в Заинск. То есть 10 лет пробыл в Казани, вернулся в Заинск, чтобы устроиться на Заинскую ГРЭС. Тут я продолжаю его династию, уже работаю на Заинской ГРЭС 8 лет. Уважаемый ветеран наш. Здравствуйте. Приветствую. Еще одно правило жизни Леонида Яковлевича – всегда выполнять свои обещания.
В 2020 году он сказал навестившему его президенту Татарстана Рустаму Минниханову, что пригласит руководителя республики на столетие. И слово свое сдержал. В августе 2023 года раис республики лично поздравил Леонида Яковлевича со столетним юбилеем. Вырастить сына, посадить дерево, построить дом. Столетний Леонид Яковлевич Мочтаков намного перевыполнил этот стандартный жизненный план. Как он сам написал в своих стихах, «Светят еще миллиарды огней на благо России, на благо людей».